Не секрет, что друзья не растут в огороде. Не продашь и не купишь друзей. И поэтому я так бегу по дороге с патефоном волшебным в тележке своей. Под грустное мычание, под бодрое рычание, под дружеское держание рождается на свет большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Не секрет, что друзья — это честь и отвага, это верность, отвага и честь. Отвага и честь — это рыцарь и шпага. Всем